Всем привет, всем доброе утро. У нас уже 8:30. На улице такая же погода, как и вчера, и позавчера. Плюс 3 градуса, снега нет, темно, пасмурно и грязь. Но все равно сегодня 31 декабря. Поздравляю всех с наступающим Новым годом. Сегодня у всех хлопоты, готовки. Люди хоть немного, но будут праздновать Новый год. Конечно, тревожно, конечно, это не тот праздник, как раньше, но все равно. Как бы там ни было, это Новый год. Я уже сюда поставила веточки, и Буся тут вот сидит. Ей не нравится, что я заняла ее место. Ну, хоть немножечко, какой-то фон новогодний, чтобы был. Ночь в городе, слава богу, прошла спокойно. Ничего не слышала я ни вечером, ни ночью, утром. Тихо, но уже включилась сирена. Так что никакого спокойствия нет. Но я все равно поднимаю себе настроение, как бы там ни было. Что будет в следующую минуту, никто не знает. Так что живем одним днем. Повторяла, повторяю и буду повторять. Толку от того, что я сейчас сяду и буду горевать или ожидать плохого, от этого толку не будет. Кто как переносит, кто как может. Вчера приготовила еще селедку под шубой. Холодец сегодня посмотрела, друзья, не такой, как всегда у меня холодец. У меня всегда такой, который можно резать ножом. А сегодня он еле-еле застыл, можно сказать. Застыл, но не перевернешь его вот так, ножом не порежешь. Всегда страхуюсь, добавляю желатин, а вчера решила не добавлять. И налила много воды. Хотела сделать Андрею приятное, он любит эту водичку, а получилось вот так. Ну ничего. Мне этот холодец не на выставку, поедим и такой. Сейчас буду заниматься дальше. Буду делать еще или мимозу, или салат с крекерами. Вот еще не решила. И немножко сделаю салата с ананасами и курочкой. Ну а дальше там всякие закусочки понемногу. Просто для украшения стола. Еще мясо кусочек есть. Надо будет в виде то ли отбивнушек, то ли мяса по-французски сделать. Тоже еще не решила. Буду смотреть по ходу дела. Да, еще же сделаю суши-торт или суши-салат. Как кому удобно говорить. Это любят мои дети. Так что буду сейчас варить рис. Он готовится быстро, просто. Не нужно ничего крутить. А вкус тот же самый. В общем, друзья, что я приготовлю, что сделаю, постараюсь показать вам. Может быть, в вечернем видео, а может быть, уже завтра. Все самые лучшие салаты, закуски, все я вам уже показала. Все есть в подборочке к новогоднему столу в плейлисте. А сегодня знаете, как буду делать? Что успею, то и сделаю. У меня всегда так. Планирую очень много, а потом половина всего этого отсеивается. Потому как понимаю, что столько готовить не нужно. Птички уже тут как тут, клюют. И сало, смотрю, сверху клюют. И здесь уже насыпала сегодня, уже семечек нет. Надо сейчас подсыпать. Несмотря на плюсовую температуру, они все равно прилетают и все равно едят. А Буся сидит в засаде, прыгает на стекло и отгоняет птичек. Вот развлечение для нее. Вот такой вот подарочек. Сумочка такая. Передала нам, прислала по почте Андрея сестра из Киева. Поздравления к Новому году. Подарочки. Сейчас я достану.
Очень приятно. Спасибо огромное. Вот такой вот дезик шариковый. Сейчас понюхаю. Ой, пахнет так хорошо. Чем-то свежим, весной. Больше, как по мне, больше женский. Вот такой вот наборчик. А что здесь? Так мелко написано, друзья, я и не прочитаю. Я знаю, по-моему, это крем для рук. Это масло какое-то. В общем, все надо переводить. Этот наборчик для меня, я так понимаю, женский. И вот такой вот гель для тела и волос. Ну, такое она уже дарила, это Андрею. Наша любимая родственница поздравила с Новым годом, но мы ее тоже поздравим. Заказали кое-что на розетке. Там такой красивый набор, в который входит шоколад, соленая карамель и упаковка кофе. Это ей сегодня принесет курьер из розетки. Так что мы ее тоже поздравим с Новым годом. Холодец выглядит вот так сегодня. Сейчас я посмотрю. Жир я сразу не убираю. Если он не нужен, я его вот так ложкой снимаю и убираю в отдельную баночку. А потом можно пожарить картошку. Смотрите. В общем, не сильно застыл, так, чтобы резать его. Я так переживала, желатина-то не добавила, а водички налила много. Обычно, когда я добавляю желатин, холодец режешь ножом. Ну, а здесь не добавила. Я думаю, нормально застыл. Ну, конечно, я люблю, когда он более застывший. Ничего, и такой сойдет. И вчера, друзья, сделала еще селедку под шубой. Хотела сделать 2 салатника, но решила не надо, потому как буду делать еще 2 салата. Шуба, оливье и еще 2 салата. Куда? Украшать буду уже непосредственно перед тем, как на стол ставить. В этот раз селедку под шубой сделала с яйцом. Обычно я делаю без ничего. Когда-то добавляла сыр, тоже очень вкусно. Ну, сегодня будет с яйцом. Буся. Буся, не грызи. Не грызи снеговика. Буся. Я поставила, чтобы тебя снять на фоне снеговичка. А ты что делаешь? Буся. Моя девочка. Грызть не надо. Буся. Буся, ты слышишь? Моя красавица. Бусь. Бусь. Кс-кс. Та не грызишь ты. Что же это за Буся? Буся, не грызи елочку. Ты что? Ты что? Бусь. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все спокойно. Слава богу, нигде ничего не слышно. Все, всем до вечера.